Всем привет, с вами Светлана. Планируете свой долгожданный отдых в Болгарии, но до сих пор не знаете, какой курорт выбрать, сколько денег с собой брать и как обстоят дела с ценами в этом году? В этом видео вас ждет полный и актуальный гид. Мы разберем реальную стоимость, сравним пляжи, поговорим про скрытые расходы и выберем лучший курорт для вашего отдыха. Ну что, вы готовы узнать секреты идеального отдыха? Тогда устраивайтесь поудобнее, мы начинаем. Прежде чем мы с головой окунемся в наш детальный разбор, давайте ответим на вопрос. А почему, собственно, Болгария? На сегодняшний день я выделила для вас 7 неоспоримых плюсов. Плюс номер 1. Климат и море. Мягкое, теплое, без изнурительной жары и Черное море, которое в августе прогревается до блаженных плюс 26-28 градусов. Актуальные данные этого года. 26 пляжей и 6 яхт-марин Болгарии отмечены престижным голубым флагом. А еще Черное море уникально. Его соленость составляет около 18 промилле. Это вдвое ниже, чем в Средиземном море или Мировом океане. Для человека это самый комфортный показатель. Плюс номер 2. Легкость общения. Большинство болгар прекрасно понимают русский язык. Знакомая кириллица на вывесках и в меню создают удивительно комфортную атмосферу. Вы почти как дома, но на европейском курорте. Плюс номер 3. Бюджетность. Отдых здесь по-прежнему не ударит по карману, а приятный бонус заключается в том, что доступ на пляжи страны совершенно бесплатный. Плюс номер 4. Болгария в Шенгене. Путешествовать в Болгарию как никогда просто. Болгария полноценно находится в шенгенской зоне. Если вы летите или едете из стран Евросоюза, забудьте о пограничном и таможенном контроле. Граница пересекается быстро и незаметно, экономя ваше драгоценное время отпуска. Плюс номер 5. Бесплатный роуминг и связь. Если вы приехали из страны ЕС, для вас работает внутриевропейский роуминг. Это значит, что вы можете без доплат пользоваться своим домашним тарифом. Туристам из других стран рекомендую сразу подключить виртуальную eSIM или взять местную симку. Плюс номер 6. Евро вместо лева. И, пожалуй, главная финансовая новость этого сезона – Болгария полностью перешла на евро. Больше не нужно ломать голову над пересчетом цен, искать надежные обменники и терять свои деньги на невыгодных курсах и комиссиях. Плюс номер 7. Потрясающая гастрономия. Это настоящая симфония вкусов из свежайших местных продуктов. Хрустящая баница, освежающий таратор, знаменитый шопский салат и настоящая болгарская кисло-мляко. Ваши рецепторы будут в абсолютном восторге. Как видите, причин выбрать для отпуска именно Болгарию огромное множество. Но теперь возникает главный вопрос. Какой же из 10 курортов подойдет именно вам, чтобы отдых превзошел все ожидания? Чтобы вам было проще выбрать курорт, который действительно подходит именно вам, в этом году я буду использовать единичную систему оценки. Каждый курорт получает от 1 до 5 баллов по 5 важнейшим критериям. Максимальный результат 25 баллов. За что мы ставим оценки? Критерий номер 1. Пляж и море. 5 баллов. Широкий. Чистый пляж, комфортный вход в воду, прозрачное море и международная награда голубой флаг. 1 балл. Узкая пляжная полоса, каменистое дно, мутная вода или резкий набор глубины у берега. Критерий номер 2. Рельеф. Я исходила эти курорты вдоль и поперек. А чтобы быть для вас максимально объективно, я подняла точные топографические данные перепадов высот. 5 баллов получают абсолютно ровные места с перепадом до 10 метров, а 1 балл – курорт, где ваша дорога на пляж превратится в жесткую кардиотренировку с крутыми подъемами и длинными лестницами. Критерий номер 3. Инфраструктура и развлечения. 5 баллов получают курорты с максимально развитой инфраструктурой, аквапарками, набережными для прогулок, большим выбором ресторанов, развлечений, магазинов и крупными сетевыми супермаркетами и торговыми центрами. 1 балл – курорты с минимальным количеством развлечений, ограниченным выбором заведений и скромной инфраструктурой. Критерий номер 4. Цены и бюджетность. 5 баллов получают самые доступные курорты с недорогим жильем, разумными ценами в ресторанах и невысокими повседневными расходами. 1 балл – самые дорогие курорты, где отдых обойдется заметно дороже. И критерий номер 5 – атмосфера и эстетика.
5 баллов получают курорты с уникальной архитектурой, историческим шармом, красивыми прогулочными зонами и неповторимой атмосферой. 1 балл курорты с типовой застройкой и менее выразительным обликом. В финале видео мы сведем все баллы в единую турнирную таблицу и назовем абсолютного победителя этого лета. А обратите внимание, мы не будем тратить время на скучные и непопулярные места. В этот рейтинг попали исключительно жемчужины побережья, самые востребованные и актуальные морские курорты Болгарии прямо сейчас. Я собрала для вас настоящий золотой стандарт болгарских курортов, настоящий топ лучших из лучших. Готовы узнать, кто вошел в десятку? Тогда давайте начнем. Открывает наш рейтинг и занимает 10 место курорт Обзор. Этот городок уютно расположился точно посередине между Варной и Бургасом. И знаете, Обзор – это, пожалуй, идеальная золотая середина нашего побережья. Здесь нет изнуряющего шума и суеты гигантских туристических комплексов, но при этом это и не крошечный скучный поселок. Городок живой, с отличной инфраструктурой и своим неповторимым уютом. Чем же так цепляет Обзор? Первое, что бросается в глаза, это ухоженность и обилие зелени. Красивый центральный парк с фонтанами, просторные аллеи, удобные скамейки. Мелочи, из которых и состоит комфорт. Городок очень спокойный, располагающий к неспешным прогулкам. Да, это настоящий оазис, который дарит невероятно чистый воздух благодаря уникальному расположению. Именно здесь, у Обзора, горы Старопланина встречаются с морем, создавая целебный климат. Пляж и природа. Обзор привлекает своими живописными и просто огромными пляжами. В отличие от многих мест, где побережье изрезано небольшими бухтами, пляжная полоса здесь сплошная, широкая и тянется почти на 8 километров. Песок мелкий, золотистый, очень приятный. И отличная новость. Пляж Обзора гордо носит престижный международный голубой флаг, гарантируя чистоту и безопасность воды. Структура городка и где лучше остановиться. Обзор можно условно разделить на несколько зон. Центральная часть в районе красивого парка, площади и вниз к морю. Здесь кипит основная жизнь, сосредоточены магазины, кафе и сувенирные лавки. А вот северная и южная части городка – это по большей мере царство просторных современных отельных комплексов, которые выстроились вдоль бесконечного пляжа. Инфраструктура там больше заточена под территорию самих гостиниц. Плюсы Обзора. Шикарный и очень длинный и широкий песчаный пляж с голубым флагом. Уникальный лечебный микроклимат. Смесь горного, хвойного и морского воздуха, что идеально для дыхательной системы. Очень комфортный пологий рельеф в центральной части. Нет изнурительных лестниц и спусков, идеально для прогулок с колясками. Приятная зеленая территория городка с отличным парком. Минусы и то, к чему быть готовым. Особенности моря. Так как море здесь открыто, здесь нет защищенных заливов, поэтому волны бывают чаще. Также вход в воду не везде идеально пологий, местами глубина нарастает довольно быстро. Это стоит учитывать семьям с маленькими детьми. А отсутствие исторического колорита. Растущая популярность. Пик сезона в центре и на центральном пляже может быть достаточно многолюдно. Практическая информация и цены. Жилье. А вот тут Обзор преподносит очень приятный сюрприз. Мы посмотрели актуальные цены в самый разгар сезона. С 1 августа при бронировании на неделю за двоих взрослых отель по системе «Все включено» на букинге стартует от 89 евро за ночь, что стало значительно дешевле прошлого года. Если вы предпочитаете апартаменты, мы нашли шикарную квартиру на Airbnb прямо на первой линии в дорогом комплексе, всего от 60 евро за ночь. Цены на пляже. Аренда пляжного инвентаря абсолютно адекватна. Зонтик обойдется вам в 5 евро 11 центов. И шезлонг стоит столько же, 5 евро 11 центов. Питание. В центре есть выбор ресторанчиков и механ на любой кошелек. А для тех, кто готовит сам, есть продуктовые магазины и рынок. Кому идеально подойдет Обзор? Этот курорт – настоящая находка для семей с детьми, которые ценят просторные песчаные пляжи и ровный комфортный рельеф. Для людей, желающих поправить здоровье благодаря целебному горному морскому воздуху. И для тех, кто ищет отличный баланс, чтобы была вся необходимая инфраструктура, но без круглосуточного грохота дискотек. А теперь, как мы и договаривались, наша единая система оценки курорта Обзор по 5 критериям. Пляж и море – 5 баллов. За шикарную береговую линию и голубой флаг. Рельеф – 4 балла. Инфраструктура и развлечения – 3 балла. Золотая середина – все есть, но без мега-клубов. Цены и бюджетность – 3 балла. Умеренные цены для разгара сезона в августе. Атмосфера и эстетика – 3 балла. Итог. Обзор набирает 18 баллов из 25 возможных. А мы двигаемся дальше, к 9 месту.
На 9-м месте нашего рейтинга расположился элегантный Святой Влас. Этот городок часто называют болгарским Сент-Тропе. Он находится всего в каких-то 5 километрах от шумного солнечного берега, но попадая сюда, вы оказываетесь в совершенно другом мире. Здесь нет суеты, толп и круглосуточного грохота дискотек. Зато есть потрясающая яхтенная пристань Марина Диневи, дорогие автомобили, стильные рестораны и красивые ухоженные набережные для вечерних променадов, пляж и море. Побережье здесь разделено на несколько уютных песчаных пляжей. Песок мелкий, золотистый. Пляжи регулярно получают голубой флаг, но нужно учитывать особенности береговой линии. Пляжная полоса здесь не такая широкая и бесконечная, как, например, в обзоре. Поэтому в августе здесь бывает довольно тесно. Структура городка и рельеф. Святой Влас уникален своим расположением. Он построен у подножия южного склона горы Рога Старой Планины в форме настоящего природного амфитеатра, плавно спускающегося к морю. И вот тут важно развеять один миф. Главная дорога пересекает весь курорт вдоль и делит его на две части – нижнюю у моря и верхнюю в горах. Высота этой дороги всего 30-35 метров над уровнем моря, а подавляющее большинство туристов отдыхает именно ниже ее, поэтому пугаться горного рельефа не стоит. Да, спуски и подъемы есть, но они абсолютно преодолимы. Плюсы Святого Власа. Уникальный целебный воздух. Именно здесь горы вплотную подходят к морю, создавая идеальный микроклимат для лечения дыхательных путей. Премиальная эстетика и безопасность. Курорт выглядит богато, чисто и современно. Шикарная яхтенная марина. Идеальное место для красивых фотосессий и ужинов с видом на закат. Спокойная, респектабельная атмосфера. Минусы и то, к чему быть готовым. Цены в ресторанах. Заведения на первой линии и особенно у яхтенной марины могут ощутимо ударить по кошельку. Узкие пляжи, где в пик сезона нужно приходить пораньше, чтобы занять хорошие места у моря. Рельеф. Хоть он и экстремальный, но ступеньки и уклоны есть, поэтому гулять с коляской будет комфортно, но не везде. Практическая информация и цены. Цены на пляже. За статусность места приходится доплачивать. Аренда зонтика в этом сезоне обойдется в 10 евро, а шезлонгов 5 евро. Полный комплект из одного зонтика и 2 шезлонгов за 20 евро. Жилье. Мы проверили актуальные цены с 1 августа при бронировании на неделю для двоих взрослых. Отель по системе «Все включено» на букинге сейчас стартует от 137 евро за ночь. В прошлом году эта цифра была 132 евро. Но если вы предпочитаете апартаменты, у нас отличная новость. На Airbnb мы нашли такую квартиру прямо в центре и близко к морю всего от 38 евро за ночь. В прошлом году подобные варианты начинались от 36 евро. Согласитесь, это шикарная цена для такого престижного курорта. Кому идеально подойдет Святой Влас? Это превосходный выбор для семейных пар, ценящих комфорт, тишину и безопасность. Для романтического отдыха, для тех, кому важна эстетика и возможность красиво одеться для вечерней прогулки среди яхт, а также для людей, которым жизненно необходим целебный горно-морской воздух. А теперь наша единая система оценки Святому Власу. Пляж и море – 4 балла, рельеф – 3 балла, инфраструктура – 4 балла, цены и бюджетность – 4 балла, атмосфера и эстетика – 4 балла. Итог. Святой Влас набирает 19 баллов из 25 возможных. 8-ю строчку нашего рейтинга занимает, пожалуй, самый зеленый и необычный курорт Болгарии. Албена. Албена кардинально отличается от всех остальных мест на побережье. Это закрытый, спроектированный по единому плану курортный комплекс, который буквально утопает в зелени уникального лианового заповедника Балтета. Здесь нет хаотичной застройки, нет случайных людей и транзитного транспорта. Это настоящий оазис безопасности, спорта и классического семейного отдыха. Пляж и море. Пляж Албены – это предмет ее особой гордости. Очень широкая просторная полоса с мелким, светлым и шелковистым песком. Море здесь не глубокое, вход пологий, что делает Албену курортом номер 1 для отдыха с детьми. Пляж из года в год получает голубой флаг за безупречную чистоту. Структура курорта и рельеф. Здесь есть очень важный нюанс. Курорт условно делится на 2 зоны автомобильной дороги, идущей вдоль побережья. Если ваш отель находится до этой дороги ближе к морю, то рельеф будет абсолютно плоским. Гулять здесь так же легко, как на солнечном берегу. Но если отель расположен за дорогой, в парковой зоне, то готовьтесь к сюрпризам. Там начинается резкий подъем в гору с приличным перепадом высот. Для удобства туристов там построен специальный уличный эскалатор, но имейте в виду, мало того, что он платный, так он еще и периодически может просто не работать. Так что полагаться на него на 100% я бы не советовала. И к пешим подъемам лучше быть морально готовыми. Плюсы Албены. Фантастический песчаный пляж, безопасность и экология. Закрытая территория, свежий воздух и заповедный лес.
Невероятная спортивная база, множество теннисных кортов, футбольные поля, конная база и свой собственный аквапарк. Идеальная тишина по ночам. Минусы и то, к чему быть готовым. Цены на территории. Албена – монополист, поэтому цены в местных магазинах и кафе могут кусаться. Отсутствие исторического колорита и шумных развлечений для молодежи. Платный въезд и парковка. Так как это закрытая зона, за машину придется платить, и тарифы зависят от зоны. Разделение курорта на нижнюю, плоскую и верхнюю холмистую части. Практическая информация и цены. Цены на пляже. Аренда инвентаря здесь вполне демократична. Зонтик обойдется в 3 евро 60 центов. Шезлонг тоже 3 евро 60 центов. Парковка. Если вы едете на своем авто, актуальные цены 2026 года. Первые 30 минут пребывания бесплатны. Далее 24 часа в зеленой зоне обойдутся в 15 евро, а в синей зоне 10 евро. А паркинг у автовокзала стоит 4 евро в сутки. Жилье. А вот здесь самое интересное. Мы посмотрели цены с 1 августа на неделю для двоих. Отель по системе «Все включено» на букинге стартует от 86 евро за ночь. В прошлом году было 109 евро. Падение на 21%. Кажется супервыгодно, но будьте очень внимательны. За эту минимальную цену вам предложат ту самую дальнюю от моря часть курорта, откуда придется долго спускаться к пляжу и подниматься обратно в гору. Отели у моря стоят в разы дороже. А что касается аренды частных квартир через Airbnb, то здесь таких предложений просто нет. Албена – это закрытый гостиничный комплекс частного сектора, здесь не существует. Кому идеально подойдет Албена? Это абсолютный рай для семей с детьми всех возрастов. Для людей, которые хотят сбежать от городской суеты в тишину и зелень, а также для спортсменов и любителей активного здорового образа жизни. Если вам нужны вечеринки до утра или бюджетные частные апартаменты, лучше выбрать другой курорт. А теперь наша единая система оценки Албены. Пляж и море – 5 баллов, рельеф – 4 балла, инфраструктура – 4 балла, цены и бюджетность – 3 балла, атмосфера и эстетика – 4 балла. Подводим итог. Албена набирает ровно 20 баллов из 25 возможных. Двигаемся дальше. Седьмое место мы отдаем крупному портовому городу Бургас. Это 4-й по величине город Болгарии. Привлекательный, ухоженный, с активно развивающейся инфраструктурой. Бургас – это не только курорт, но и важный экономический и транспортный узел. Что предлагает туристам Бургас? Прежде всего, это ключевой транспортный хаб. Здесь расположен большой морской порт, международный аэропорт, а также железнодорожный и современные автобусные вокзалы, связывающие побережье со всей страной и за границей. В самом городе вас ждут большие торговые центры и колоритные рынки. Оперный театр, несколько интересных музеев. Конечно, все крупные сетевые продуктовые магазины здесь присутствуют. Билок, Лидл, Кауфланд, Метро. Но главное место для отдыха и прогулок – огромный тенистый Приморский парк, или как его называют болгары, Морская градина. Он тянется вдоль моря на несколько километров и плавно переходит в набережную и просторный городской пляж. Пляж и море. На пляже в Бургасе песок имеет характерный темный сероватый оттенок. Это создает ощущение, будто вы отдыхаете на пляже вулканического острова. Пляж Бургас-Север имеет голубой флаг. Для активных туристов прямо у пляжа работают сервисы проката электросамокатов и велосипедов. Плюсы Бургаса. Отличная транспортная доступность. Аэропорт, ЖД-вокзал, автовокзал. Развитая городская инфраструктура, шопинг, все необходимые услуги. Прекрасный и очень большой приморский парк для долгих прогулок и отдыха. Более доступные цены на повседневные расходы благодаря обычным супермаркетам. Минусы и то, к чему быть готовым. Близость нефтеперерабатывающего завода. Хотя он находится на некотором удалении, для некоторых туристов это может быть неприятным психологическим фактором. Это прежде всего большой город и порт, а уже потом курорт. Если вы ищете уединенную атмосферу маленького курортного поселка, Бургас – это не тот вариант. Что касается системы «Все включено», то на букинге мне не удалось найти ни одного подобного предложения в пик сезона. Возможно, единичные варианты в городе и есть, но общая тенденция очевидна. Бургас ориентирован больше на самостоятельных туристов, которые предпочитают ходить в городские кафе и рестораны или готовить сами. Практическая информация и цены. Питание. Огромный выбор от недорогих уличных кафе до ресторанов с изысканной кухней. Плюс все сетевые супермаркеты для самостоятельного приготовления. Цены на пляже. Здесь прайс очень радует. Аренда зонтика обойдется всего в евро 84 цента. И шезлонг стоит те же 1 евро 84 цента.
Жилье. Мы проверили актуальные цены в разгар сезона с 1 августа при бронировании на неделю за двоих взрослых. И знаете, как и в прошлые годы, на букинге мы не нашли ни одного отеля по системе «Все включено». Зато для любителей апартаментов есть отличные предложения. Мы нашли шикарную квартиру на Airbnb в очень хорошем месте, прямо у парка и моря. От 50 евро за ночь. Для сравнения, в прошлом году подобные варианты стартовали от 36 евро. Кому идеально подойдет Бургас? Этот город станет отличным выбором для самостоятельных путешественников, которые ценят мобильность и доступ к транспортным узлам. Для любителей совмещать пляжный отдых с городской жизнью, шопингом, культурными мероприятиями и прогулками по оживленным улицам. Для тех, кто ищет место для более длительного проживания с возможностью использоваться всеми благами большого города и развитой инфраструктурой. А теперь наша единая система оценки Бургаса по 5 критериям. Пляж и море – 3 балла. Рельеф – 5 баллов. Инфраструктура – 5 баллов. Цены и бюджетность – 4 балла. Атмосфера и эстетика – 4 балла. Итог. Бургас уверенно набирает 21 балл из 25 возможных. А мы перемещаемся к следующему курорту, который обошел Бургас за счет своих шикарных пляжей. На 6-м месте настоящая машина времени – исторический курорт Созополь. Это не просто курорт, это настоящая машина времени, расположенная к югу от Бургаса. Представьте себе городок, основанный древнегреческими мореплавателями еще в 7 веке до нашей эры. Что такое Созополь сегодня? Он очень напоминает знаменитый Несебр своей атмосферой. Здесь есть свой потрясающий старый город с узкими мощенными улочками, по которым можно бродить часами, старинные деревянные дома с эркерами, остатки древних крепостных стен, уютные церкви и художественные галереи. А еще большая марина, где качаются на волнах яхты и рыбацкие лодки. Это место с невероятной творческой, немного богемной аурой. Пляж и море. Созополь по праву гордится своими пляжами. Вода здесь, как правило, очень чистая, песок мелкий, золотистый, очень приятный на ощупь. Вход в море в основном пологий, что просто идеально для семей с маленькими детьми. И не зря этим летом, как и в прошлом году, одновременно 2 главных пляжа Созополь Центральный и Созополь Хармани удостоены престижного голубого флага. Рядом с городом расположены 2 живописных острова – Святого Иоанна и Святого Петра, куда можно сплавать на лодочке на экскурсию. Это отдельное маленькое приключение. Плюсы Созополя. Неповторимая атмосфера старого города и богатая история. Отличные чистые пляжи, отмеченные голубым флагом. Развитая инфраструктура – это полноценный, хоть и небольшой город, совсем необходимым. Сетевые магазины, аптеки, медпункты, огромное множество кафе и ресторанов на любой вкус и кошелек. Возможность для интересных экскурсий. Например, в колоритное болгарское этносело неподалеку или даже Стамбул. Минусы и то, к чему быть готовым. Рельеф. Вот здесь я предупреждаю, Созополь раскинулся на холмах. Так что готовьтесь к вынужденному фитнесу. Подъемы и спуски здесь обычное дело. Людям с ограниченной подвижностью или с очень маленькими детьми в колясках, возможно, не всегда будет комфортно перемещаться по некоторым частям города, особенно в старой его части. В пик сезона июль-август в старом городе и на популярных пляжах бывает достаточно многолюдно. Практическая информация и цены. Лайфхак для бюджетных туристов. В городе работают сетевые супермаркеты Билла и Lidl, где можно покупать продукты по адекватным ценам. Цены на пляже. В этом сезоне они зависят от локации. Аренда зонтика или шезлонга на пляже Созополь Хармани обойдется вам в 4 евро 9 центов, а на пляже Созополь Централен немного дешевле 3 евро 58 центов. Жилье. А вот здесь держитесь. Этим летом цены на проживание в Созополе ощутимо выросли. В разгар сезона отель по системе «Все включено» на букинге будет стоить от 189 евро за ночь. Для сравнения, в прошлом году аналогичные варианты стартовали от 142 евро. Квартиры тоже подорожали. Хорошую квартиру на Airbnb мы нашли от 59 евро за ночь. В прошлом году было от 38 евро. Кому идеально подойдет Созополь? Это место станет настоящей находкой для ценителей истории, романтики и атмосферных прогулок. Для семей с детьми, благодаря отличным пляжам и плавному входу в море. Если, конечно, вас не пугают холмы. Для пары молодоженов, ищущих красивое и уютное место. Для людей творческих профессий. Здесь невероятное вдохновение. Возможно, он меньше подойдет тем, кто ищет и исключительно тусовочный отдых с утра до ночи или предпочитает идеальный ровный ландшафт. А теперь подведем итоги и выставим наши оценки Созополю. Пляж и море – 5 баллов. Рельеф – 3 балла. Инфраструктура – 5 баллов. Цены и бюджетность – 4 балла. Атмосфера и эстетика – 5 баллов. Подводим итог. Созополь набирает 22 балла из 25 возможных. Мы переваливаем за экватор нашего топа и переходим к 5-му месту.
5-ю строчку и статус золотой середины забирает курорт с поистине драгоценным названием «Золотые пески». Расположенный к северу от Варны, это один из самых известных и крупных курортов Болгарии. И свое имя он получил не случайно. Что такое Золотые пески сегодня? Это настоящий эпицентр веселья и активной жизни. Курорт буквально утопает в зелени живописного природного парка Золотые пески, где проложены пешеходные маршруты для любителей тенистых лесов. Но главная его слава – это, конечно, бурная дневная и ночная жизнь. Огромный выбор кафе, ресторанов, баров и клубов, где веселье не утихает до самого утра. Пляж и море. Пляжная полоса здесь впечатляет. Почти 4 километра в длину. И песок действительно имеет характерный золотистый оттенок. Пляж Золотых песков также с гордостью носит международный голубой флаг. Здесь я хочу сделать небольшое лирическое отступление и обратиться к вам, мои зрители. На Золотых песках море обычно всегда имеет такой очень приятный оттенок, но этим летом, снимая для вас эти кадры, море просто удивило. Цвет стал еще ярче и насыщеннее, поэтому цвет моря именно такой на самом деле. Но у моря здесь есть и свои нюансы. Золотые пески – это открытое море без защищенных бухт, поэтому волны бывают чаще. Также вход в воду немного изменился, дно переформатировалось, и вход в море стал более пологим, чем был раньше. Плюс Золотых песков. Шикарный длинный пляж с голубым флагом. Невероятно развита инфраструктура для развлечений. От ресторанов до ночных клубов и аттракционов. Красивый природный парк прямо вокруг курорта. Близость к большому городу Варне и аэропорт. Большой выбор экскурсий, например, в соседний скальный монастырь Ладжа. Минусы. И то, к чему быть готовым. Шум и активность. Если вы ищете тихий, уединенный отдых, то центр Золотых песков точно не ваш вариант. Рельеф. Как и во многих прибрежных зонах Болгарии, если ваш отель находится не на первой линии, то дорога с пляжа будет идти в гору. И чем дальше от моря, тем выше и круче. Придется подниматься пешком. Цены внутри курорта. На самом курорте полно магазинчиков, но все они сугубо курортные, с заметно завышенными ценами на продукты и товары первой необходимости. Лайфхак для экономии на продуктах. Учитывая курортные наценки, покупайте все необходимое в крупных сетевых супермаркетах Варны. Курорт расположен совсем близко к городу, и туда можно легко доехать на обычных городских автобусах номер 9, 109 и 409. Билет через мобильное приложение Ticket Varna обойдется вам в 51 цент. Цены на пляже. Аренда зонтика в этом сезоне стоит 6 евро. Шезлонг тоже 6 евро, а за мягкий матрас для шезлонга попросят еще 3 евро. Жилье. Мы проанализировали цены с 1 августа при бронировании на неделю для двоих взрослых, и они ожидаемо пошли вверх. Например, двухместный номер по системе «Все включено» на букинге сейчас стоит от 104 евро за ночь. В прошлом году аналогичные варианты начинались от 94 евро. То есть рост составил почти 11%. Букинг выдал нам 65 доступных объектов «Все включено». Если вы ищете варианты на Airbnb, мы нашли квартиры от 59 евро за ночь. В прошлом году было от 48 евро. Цены выросли на целых 23%. Но будьте предельно внимательны. За эти деньги жилье будет находиться очень далеко от моря. И, как мы уже говорили, возвращаться домой придется все время в крутую горку. Кому идеально подойдут Золотые пески? Этот курорт настоящая мекка для молодежи и всех, кто стремится к активной ночной жизни, тусовкам и новым знакомствам. Он отлично подойдет туристам, которым важна развитая инфраструктура развлечений и близость к большому городу. А вот тем, кто ищет абсолютную тишину, стоит выбрать отели в самых отдаленных лесных частях курорта, либо рассмотреть другие варианты. А теперь наши оценки Золотым пескам по 5 критериям. Пляж и море. 4 балла. Рельеф. 4 балла. Инфраструктура. 5 баллов. Цены и бюджетность. 4 балла. Атмосфера и эстетика. 5 баллов. Итог. Золотые пески набирают 22 балла из 25 возможных, а мы останавливаемся буквально в шаге от тройки лидеров. Почет на 4 место. Здесь расположилась морская столица Болгарии – Варна. Это 3-й по величине город в стране, и он живет активной, полноценной жизнью круглый год, а не замирая с окончанием туристического сезона. Здесь шикарная архитектура в центре, огромные торговые моллы, университеты, оперный театр, дельфинарий и потрясающая бесконечная морская градина – парк, который тянется вдоль всего побережья. Пляж и море. В Варне много пляжей, от центрального до отдаленных уютных бухт. В последнее время вода у центрального побережья редко бывает кристально прозрачной, иногда появляется зеленая водоросль, и ни один из городских пляжей не имеет голубого флага. За более чистым морем многие едут на окраины, например, на живописный пляж «Солнечный день».
Структура города и рельеф. В Варне мы смело ставим высокий балл за рельеф. Центральная часть города, главные пешеходные аллеи и огромный морской парк практически плоские. Гулять здесь одно удовольствие. Да, в Варне есть кварталы с серьезным перепадом высот. Например, район Винница уходит вверх до 200 метров над уровнем моря. Но туристы там, как правило, жилья для пляжного отдыха не снимают, поэтому основная курортная зона очень комфортна. Плюсы Варны. Это полноценный мегаполис. Здесь есть аэропорт, автовокзал, ЖД-вокзал, огромные магазины, шикарный шопинг и культурная жизнь. Потрясающий Приморский парк, Морская градина. Лучший на всем побережье. Отличная транспортная доступность и недорогие городские автобусы. Идеальное место для самостоятельных и бюджетных туристов. Минусы и то, к чему быть готовым. Чистота моря в черте города нестабильна. Трафик и проблемы с парковкой в центре. Это большой живой город со своими пробками. Город совершенно не ориентирован на пакетный отдых, все включено. Практическая информация и цены. Цены на пляже. На центральном пляже Варны прайс очень приятный. Аренда зонтика обойдется всего в 3 евро 57 центов. И шезлонг тоже стоит 3 евро 57 центов. Жилье. А вот здесь кроется главный секрет Варны. Мы искали варианты с 1 августа на неделю для двоих взрослых. Знаете, сколько отелей все включено выдал нам Booking? Всего один. И цена там стартует от 220 евро за ночь. В прошлом году было 222 евро. Это наглядно доказывает. Варна – это город не для любителей классических туристических путевок, где все организовано за вас, от трансфера до трехразового питания в отеле. Зато для самостоятельных путешественников здесь настоящий рай. На Airbnb мы нашли прекрасную квартиру рядом с морем. У пляжа Кабакум всего от 20 евро за ночь. В прошлом году такие варианты стоили от 27 евро, то есть цена упала почти на 26%. Да, это далеко от центра, но туда регулярно ходят городские автобусы, проезд на которых стоит центы. Кому идеально подойдет Варна? Варна – это стопроцентный выбор для самостоятельных путешественников и бюджетных туристов, которые любят снимать квартиры, готовить сами или питаться в колоритных городских кафе. Для молодежи, которой нужен ритм большого города, шопинг и тусовки. Для тех, кто планирует переезд или долгую зимовку. А вот если вам нужен отель у кромки Кристального моря с трехразовым питанием и анимацией, Варна вам не подойдет. А теперь наша единая система оценки Варны. Пляж и море – 3,5 балла. Рельеф – 4 балла. Инфраструктура – 5 баллов. Цены и бюджетность – 5 баллов. Атмосфера и эстетика – 5 баллов. Подводим итог. Варна набирает 22,5 балла из 25 возможных. Ну что, открываем тройку лидеров? Бронза нашего рейтинга и 3 место достаются самому масштабному и динамичному курорту Болгарии, знаменитому Солнечному берегу. Это настоящий туристический мегаполис. Летом жизнь здесь кипит 24 часа в сутки. Если вы любите масштаб, движение и хотите, чтобы все мыслимое и немыслимое было под рукой, вам точно сюда. Курорт настолько огромен, что по нему даже курсируют специальные открытые мини-поезда, чтобы туристам было удобнее перемещаться. Пляж и море. Пляжная полоса Солнечного берега поражает своими размерами. Она тянется почти на 8 километров, а ее ширина местами достигает 100 метров. Мелкий, чистый, золотистый песок, очень пологий и долгий заход в воду, что делает его абсолютно идеальным и безопасным для купания маленьких детей. И, разумеется, над пляжем города развиваются аж 3 голубых флага. На пляжах север, центр и юг. Места хватит всем, даже в самый пик августовского сезона. Структура курорта и рельеф. Здесь Солнечный берег забирает высший балл, потому что он абсолютно плоский. Весь курорт построен на равнине. Вы можете часами гулять по длинной набережной, передвигаться с детской коляской или на велосипеде, совершенно не напрягая ноги. Никаких холмов, лестниц и подъемов. Кстати, инфраструктура курорта в этом году заметно посвежела. На главных улицах перестелили асфальт, а на пешеходке уложили новую плитку. Так что Солнечный берег встречает туристов во всей красе. Плюсы Солнечного берега. Идеальный песчаный пляж с долгим мелководьем. Рельеф. Стопроцентная равнина. Никаких перепадов высот. Невероятная инфраструктура. Здесь есть абсолютно все. Огромные аквапарки, лунопарки, бесчисленное количество ресторанов, баров и топовых ночных клубов. Огромный выбор жилья на любой вкус и, что самое главное, кошелек. Наличие гигантских супермаркетов с нормальными ценами. Например, знаменитый Жанет на въезде, где можно серьезно экономить на продуктах. Минусы и то, к чему быть готовым. Шум. Центральная часть курорта и набережная. Это непрерывная музыка, толпы людей и тусовка до утра. Бетонные джунгли. Из-за невероятно плотной застройки здесь меньше зелени и парков, чем на других курортах. Курорт полностью современный, поэтому исторического шарма здесь вы не найдете. Море в августе.
Из-за песчаного дна, мелководья и огромное количество людей вода во второй половине дня может становиться мутноватой. Практическая информация и цены. Цены на пляже. Здесь все стабильно и доступно. Аренда зонтика обойдется в 5 евро 11 центов, а шезлонг стоит точно так же 5 евро 11 центов. Жилье. А вот здесь Солнечный берег просто бьет все рекорды доступности. Мы проверили цены с 1 августа при бронировании на неделю для двоих взрослых. Благодаря гигантской конкуренции отели по системе «Все включено» на букинге сейчас стартуют от 96 евро за ночь. Для сравнения, в прошлом году было от 100 евро. То есть цены упали на 4%. И что самое удивительное, Booking выдал нам целых 86 предложений в этой категории. Выбор просто колоссальный. С апартаментами ситуация еще приятнее. На Airbnb мы нашли хорошую квартиру недалеко от моря всего от 32 евро за ночь. А если вы готовы пройтись и поселиться за главной объездной дорогой, то есть варианты всего от 27 евро. В прошлом году квартиры на курорте стоили от 31 евро, так что падение цены составило целых 13%. Кому идеально подойдет Солнечный берег? Этот курорт универсален. Он идеально подойдет молодежи, которая едет за ночной жизнью и дискотеками. Он прекрасен для семей с детьми благодаря пологим песчаным пляжам, аквапаркам и абсолютно ровному рельефу. И, безусловно, это лучшая локация для бюджетных туристов, так как такого огромного выбора недорогого жилья нет больше нигде. А вот тем, кто ищет уединение и тишину, лучше обойти этот мегаполис стороной. А теперь наша единичная система оценки Солнечному берегу. Пляж и море – 5 баллов. Рельеф – 5 баллов. Инфраструктура – 5 баллов. Цены и бюджетность – 5 баллов. Атмосфера и эстетика – 3 балла. Подводим итог. Солнечный берег набирает очень высокие 23 балла из 25 возможных, а мы переходим к серебряному призеру. Второе место и серебро нашего топа забирает неповторимый Несебр. Они с Солнечным берегом набрали одинаковые 23 балла, но при равенстве цифры побеждает уникальность. Современных курортов с отелями и аквапарками в Европе много, а город с 3000-летней историей, сохранивший свой облик и находящийся под защитой ЮНЕСКО, только один. И эта историческая ценность заслуженно выводит его на вторую строчку. Несебр уникален тем, что он четко делится на две части. Новый город – это современный курорт с отелями, магазинами и всей необходимой инфраструктурой. И старый город, расположен на живописном скалистом полуострове, соединенном с материком узким перешейком. Старый Несебр включен в список всемирного наследия ЮНЕСКо. Это настоящий музей под открытым небом. Деревянные домики эпохи Возрождения, узкие мощеные улочки, руины античных стен и десятки старинных церквей. Гулять здесь на закате ни с чем не сравнимое удовольствие. Пляж и море. Пляжи в Несебре разные, но мы ставим выше балл именно за пляж Несебр-Юг. Это великолепная широкая полоса с чистейшим мелким песком и очень комфортным пологим входом в море. Он также регулярно отмечается международным голубым флагом. Кроме южного пляжа есть пляж и в островной части города. Структура города и рельеф. Несебр. Достаточно комфортный для передвижения город. В новой части рельеф практически плоский. В старом городе вам придется гулять по брусчатке, и там есть небольшие уклоны. Плюсы Несебра. Уникальная атмосфера и богатейшая история. Вы живете буквально внутри музея. Прекрасный южный пляж, идеально подходящий для семей с детьми. Отличная инфраструктура круглогодичного города, школы, банки, поликлиники и крупные супермаркеты. Близость к Солнечному берегу. Если вам вдруг захочется сумасшедших тусовок или масштабных аквапарков, до них можно дойти пешком или доехать за 5 минут. Минусы. И то, к чему быть готовым. Огромное количество туристов. В июле и в августе старый город переполнен людьми, приезжающими сюда на экскурсии со всего побережья. Завышенные цены в ресторанах старого города, рассчитанные исключительно на туристический поток. Практическая информация и цены. Цены на пляже. Аренда инвентаря на шикарном пляже Несебр-Юг обойдется вам в 4 евро 9 центов за зонтик и столько же 4 евро 9 центов за шезлонг. Жилье. Мы посмотрели актуальные цифры с 1 августа при бронировании на неделю для двоих взрослых. Отель по системе «Все включено» на букинге стартует от 130 евро за ночь. В прошлом году цена была от 117 евро, рост около 11%. Для любителей частного сектора на Airbnb мы нашли отличную квартиру не очень далеко от моря, всего за 32 евро за ночь.
И хотя это отличная цена, стоит отметить, что в прошлом году подобные варианты можно было снять вообще от 21 евро. Рост ощутимый, но спрос на Несебр всегда колоссальный. Кому идеально подойдет Несебр? Это абсолютный фаворит для любителей романтики, долгих атмосферных прогулок и истории. Он превосходно подходит семьям с детьми благодаря отличным пляжам и спокойной инфраструктуре нового города. И это идеальный компромисс. Вы получаете очарование древнего города, имея при этом под боком всю мощь развлечений соседнего солнечного берега. А теперь наша единая система оценки Несебру. Пляж и море – 5 баллов. Рельеф – 4 балла. Инфраструктура – 5 баллов. Цены и бюджетность – 4 балла. Атмосфера и эстетика – 5 баллов. Подводим итог. Несебр набирает высочайшие 23 балла из 25 возможных. Мы на самой вершине нашего топа. Пришло время назвать курорт, который по всем фактам обошел признанных туристическими гигантов и по праву заслужил звание лучшего. Кто же победитель? Победителем нашего рейтинга, набравшим максимальное количество баллов и занявшим первое место, становится уникальный, комфортный и оздоровительный курорт Поморье. Его старая часть, как и у Несебра или Созополя, живописно располагаются на узком скалистом полуострове, который на 3,5 километра выдается в море. Но главная слава Поморья связана не только с его давней историей, но и с совершенно уникальными природными лечебными факторами. Чем уникально Поморье? Поморье – это прежде всего известный бальнеологический центр. Именно здесь находится знаменитое Поморийское соленое озеро, вода в котором по концентрации соли не уступает Мертвому морю. А местная лечебная грязь и щелок, луга активно используют для лечения опорно-двигательного аппарата, кожи, нервной системы и многих других недугов. Многие отели здесь имеют свои собственные полноценные медицинские центры. Важный плюс для повседневной жизни. Полное отсутствие перепада высот, что делает передвижение по городу максимально удобным. А для бережливых туристов приятным бонусом стало наличие в городе крупных сетевых супермаркетов Билла и Lidl, где можно покупать продукты по стандартным, некурортным ценам. Пляжи и море. Пляжи в Поморье имеют одну яркую особенность. На косе песок здесь темного цвета, а кое-где почти черный. Это связано с высоким содержанием железа и других минералов, которые считаются очень полезными. Такой песок отлично прогревается на солнце, вход в воду пологий, что идеально подходит для детей, а пляж Поморья Восток традиционно отмечен престижным голубым флагом. Плюсы Поморья. Идеальное место для оздоровления и лечения благодаря лечебной грязи и соленому озеру. Абсолютно ровный ландшафт. Удобно для долгих прогулок, для мам с колясками и для людей с ограниченной мобильностью. Наличие больших сетевых супермаркетов. Более спокойная и аутентичная атмосфера настоящего живого города, а не просто сезонного туристического комплекса. Красивые пляжи с полезным темным песком и голубым флагом. Минусы – то, к чему быть готовым. Специфичный цвет песка. Темный песок на пляже может понравиться не всем, кто привык к классическому золотистому цвету. Меньше развлекательной инфраструктуры по сравнению с большими молодежными курортами. Акцент здесь делается на здоровье и спокойный отдых. Запах сероводорода. Вблизи Лиманного озера иногда может ощущаться специфический запах от лечебной грязи, но к нему очень быстро привыкаешь. Да, и говорит он о высокой природной активности этих лечебных факторов. Практическая информация и цены. Цены на пляже. Аренда пляжного инвентаря здесь очень радует. Зонтик обойдется вам всего в евро 84 цента, и шезлонг стоит столько же. Жилье. А вот здесь у нас отличные новости этого сезона. Мы посмотрели цены с 1 августа при бронировании на неделю за двоих взрослых. Отели по системе «Все включено» на букинге сейчас стартуют от 154 евро за ночь. В прошлом году аналогичные варианты были от 185 евро. Если вы ищете супербюджетный вариант, мы нашли квартиру на Airbnb рядом с морем всего от 33 евро за ночь. В прошлом году цены начинались от 36 евро. Кому идеально подойдет Поморье? Этот курорт станет отличным выбором для людей, желающих совместить отдых на море с мощным лечением и оздоровлением. Для семей с детьми благодаря пологим пляжам и спокойной атмосфере. Для пожилых людей и тех, кто ценит комфорт передвижения. Для туристов, предпочитающих атмосферу настоящего жилого города, а также для экономных путешественников, которые могут пользоваться услугами обычных городских супермаркетов. А теперь подведем итоги и выставим оценки по морю. Пляж и море – 5 баллов. Рельеф – 5 баллов. Инфраструктура – 5 баллов. Цены и бюджетность – 5 баллов. Атмосфера и эстетика – 4 балла. Итог. Поморье набирает потрясающие 24 балла из 25 возможных. Ну что ж, мы подробно разобрали все 10 курортов.
А теперь момент истины. Давайте выведем на экран нашу сводную турнирную таблицу и посмотрим, кто стал чемпионом этого лета по нашей 25-бальной системе. Первое место. Поморье. 24 балла. Конечно, эта оценка отражает идеальный баланс по нашим 5 критериям, но помните, лучший курорт – это тот, который отвечает именно вашим желаниям. Кому-то нужна тишина Албены, а кому-то бесконечный драйв Солнечного берега. А теперь, как я и обещала, бонус для тех, кто досмотрел до конца 3 самых важных лайфхака, которые сэкономят вам время, деньги и нервы в Болгарии в этом году. Лайфхак номер 1 – финансы. Главная новость. Теперь в Болгарии единой валютой стала евро. Забудьте про старые левы, утомительный поиск выгодного курса и сомнительные уличные обменники, где туристов часто обманывали на скрытых комиссиях. Теперь все максимально прозрачно. Банковские карты принимают практически везде, но немного наличных евро все же стоит иметь при себе. Лайфхак номер 2. Транспорт и такси. Если вы планируете пользоваться общественным транспортом, это отличная идея. Автобусы между курортами и крупными городами ходят регулярно. Например, в Варне удобно покупать билеты прямо через мобильное приложение Ticket Varna, а вот с такси на улице будьте осторожны. Никогда не садитесь в машины без включенного счетчика. Цены могут быть космическими. Используйте проверенные мобильные приложения, чтобы сразу увидеть стоимость поездки, или заказывайте такси по телефону у диспетчера. Если же вы на авто или берете авто в аренду, всегда проверяйте, в какой зоне вы паркуете – синяя или зеленая. Штрафы за неоплаченную парковку или эвакуацию прилетают мгновенно. Лайфхак номер 3. Интернет и связь. Если вы приехали из страны Евросоюза, для вас отличные новости. Здесь работает внутриевропейский роуминг, так что пользуйтесь своим тарифом как дома без доплат. Если же вы турист из других стран, не спешите подключать дорогущий роуминг от своего домашнего оператора. Прямо по прилете купите местную, предплаченную сим-карту с большим пакетом интернета. Бесплатный Wi-Fi тоже есть почти в каждом кафе, но мобильный интернет даст вам свободу. Я надеюсь, что эта информация была полезна и поможет вам принять правильное решение. Я ожидаю, что вы оцените мое видео. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить мои новые интересные видео. Всем пока, до новых встреч!